Всем привет! Сегодня будем менять корпус под динамик на наушниках AirPods оригинал. Так, вот так выглядят наушники AirPods в разобранном виде. Вот у меня их несколько. Вот так вот закрепляется динамик. Это датчик. Вот часто бывает такое, что наушник просто отваливается, не включается, телефон, кейс его не видит. Часто это происходит из-за того, что вы уронили наушник, вот, от удара лопается вот этот вот шлейф, которым расположен датчик движения. И когда нету контакта, этот датчик движения, он не понимает, что вы достали его с пенала. Когда достаете его с пенала, вставляете в ухо, датчик реагирует. Здесь один датчик расположен, здесь второй. Вот, случаются такие моменты. Мне принесли на ремонт AirPods. Вот они. Фишка в том, что их то ли собака погрызла, то ли наступили. Ну, в общем, корпус деформировался, но датчик остался живым. Вот, я вот подготовил с донора такую вот крышку под динамик. Сейчас еще нанесу сюда сеточку, поставлю. Вот, и будем пробовать ставить. Но здесь фишка еще в чем, этот динамик, он потрескивает, он трещит. Видимо, его повредили, когда наступили на него. В общем, динамик мы будем менять тоже. Ну так, поехали. Так, короче, вот вам покажу, что с динамиком произошло. Когда на него наступили, видите, он отклеился. И вот это вот кольцо металлическое, ну, оно кривое уже идет волной, то есть его даже если посадить обратно на клей, будет плохой звук, будет или репеть, или трещать. Так вот. Сейчас мы снимем этот динамик. Платка клеится на динамик. Клей этот нужно будет снять аккуратно. Вот сюда он припаивается сам динамик. Вот здесь плюсик и минус. Так, и сейчас
Все, вот так вот. Клей сняли. Вот эта платка, она клеится на заднюю часть динамика. Сейчас мы динамик отпаяем и припаяем новый. Значит так, вот мы отпаяли. Попытаюсь вам показать, чтобы было видно. Вот, собственно, сам динамик. Сюда идет припой. Здесь плюс и минус. Ну, в целом, как бы в этих наушниках только и можно заменить динамик, ну и переднюю часть корпуса. Все остальное, конечно, заклеено. Да, кстати, еще вот в самом кейсе как-то я менял аккумулятор. Вот он, по-моему, с этой стороны внутри заклеенный. Тут одновременно с обоих сторон я вставлял лопатки и поднимал. И подбирался к самому аккумулятору. Аккумулятор там защелкивается на шлейфе, там сложного нету ничего. Все остальное в этих наушниках сделать невозможно. Сетки также я менял. Бывает, часто забиваются вот эти сетки внутренние. Вот таким же образом я все это разбирал. Вот. И менял сеточки. Если некоторые там кидают их куда-то в спирт, там еще чего-то. Был один клиент, который кинул полностью наушники в спирт на сутки. А здесь SMD микрофоны. Ну и хана наушникам. Микрофоны перестали работать. Так, сейчас будем все собирать на место. Сейчас припаяем динамик новый и будем собирать. Так, ну, в общем, собственно, сейчас припаиваем динамик. И собираем наушники. Извиняюсь, что я в стороне припаиваю, мне просто здесь света больше. Напоминаю всем, кто, или повторюсь, или для тех, кто слышал или смотрел, точнее, мое видео, напоминаю, что я не блогер, пацаны. Извините меня за плохой свет, плохое качество видео. Снимаю на 7 плюс iPhone. Вот, ну вот, может, света добавлю еще. Завтра пойду лампу куплю. Коль такая движуха. Да, и тебе, Вадим, тоже куплю. Вот, собственно, второй датчик. Вот он. Так, ну... Пробуем
место. Так, вот. Это у нас правый. Правый, это вот так вот. Есть еще одна проблемка. Вот такое окошечко, что ли. Вот он. Нужно этот датчик закрепить таким образом, чтобы он попал в это окошко. Упс. Сейчас пробуем. Работает. Все, работает. Сейчас мы аккуратненько вот здесь вот промажем силиконовым клеем. И все. Всем спасибо за внимание.